Лето – это пора, которую с нетерпением ждут все школьники, в первую очередь из-за каникул. Но не все ребята планируют отдыхать. Многие вступают в трудовые отряды, чтобы весело провести время и немного заработать. Лето, 8 часов утра, но ребята из трудового отряда «Костер» уже на ногах. Старшеклассники, вооружившись мусорными мешками, убирают отведенную им территорию. Но прежде чем приступить к работе, они собираются вместе и слушают инструктаж от руководителя, знакомятся с планом работы на день. На благоустройство убираем мусор, грядки убираем еще. Потом проводим всякие мероприятия. Помимо уборки улиц, ребята пропалывают клумбы, сажают и ухаживают за цветами. Кроме основной деятельности, старшеклассники активно участвуют во всех городских и районных мероприятиях. Очень много у нас, помимо трудовой деятельности, мы очень много занимаемся деятельностью в плане социальной работы. Планируем пойти в детский сад. Разработали с ребятами в отряде сценарий развлечения с детьми, дошкольниками на экологическую тему «Царица вода». Готовимся к мероприятию, чтобы детям доставить удовольствие. Ребята стараются сделать город чище и лучше, а получается это только в команде. Отряд «Костер» большой и дружный. Ребята всегда готовы прийти на помощь друг другу, поэтому и с работой они отлично справляются.